В фокусе внимания достижение целевых показателей нацпроекта здравоохранения и планы до 2030 года. В рамках семинара детально обсуждают все ключевые направления национального проекта – от снижения младенческой смертности до борьбы с сердечно-сосудистыми и онкологическими заболеваниями. Алла Самойлова проводит детальный разбор текущей ситуации и планов на будущее. Говорит о том, как Росздравнадзор оценивает качество оказания медицинской помощи через обращение пациентов. Практически нет повышения жалоб на лекарственное обеспечение. Это прекрасный показатель. То есть это говорит о том, что вот это направление по льготному лекарственному обеспечению, оно у нас с вами закрыто полностью. Но если мы с вами посмотрим на обращение граждан по качеству оказания медицинской помощи, то, увы, мы здесь видим, к сожалению, рост. И рост мы видим в основном по двум основным направлениям. Это кардиология и эндокринология. Кардиологические пациенты необходимо просто своевременно производить закупочные процедуры для стентов. А вот по эндокринологии, как правило, это вопросы обеспечения инсулинами. В этом зале собрались те, от кого зависит стратегия развития всей системы здравоохранения Ингушетии. Представители Минздрава, главные врачи медицинских учреждений и главные внештатные специалисты республики. Лекция подкрепляется статистикой по оценке соответствия процессов, выстроенных в медицинских учреждениях, тем критериям, которые указаны в практических рекомендациях. На первом месте стоит переливание крови, а на последнем – эпидбезопасность. Так быть не должно, говорит руководитель Росздравнадзора. Именно эпидемиологические нарушения, они во многом способствовали распространению тех или иных инфекционных заболеваний, но в том числе ковида. И, увы, к сожалению, до сегодняшнего дня далеко не во всех медицинских организациях правильно выстроены системы подхода именно к эпидемиологической безопасности. Анализируя текущие результаты, здесь намечают четкие шаги по улучшению каждого показателя. Руководителям медучреждений дают конкретные рекомендации. Это обучающий семинар по менеджменту и контролю качества медицинской помощи в учреждении. Он необходим, потому что сегодня республика, как сказала Алла Владимировна, у вас очень компактная республика и у вас очень большой потенциал. Они нам показывают какие-то новые методы и лечения и в плане диагностики заболеваний, и в плане непосредственно организации, самое главное организации, оказания медицинской помощи. Здесь в основном упор делается на то, что нужно переходить уже на цифровизацию, уже можно и исследование, чтобы у нас через программу приходил непосредственно врачебный компьютер, и лабораторные исследования, чтобы они трактовались. В составе делегации ведущие специалисты страны из национальных медицинских исследовательских центров. Это Национальный медицинский исследовательский центр акушерства, гинекологии и перинатологии имени Кулакова, Центр Алмазова, а также эксперты по терапии из Центра терапии и профилактической медицины. Мы преследуем цель посмотреть действительно очень сложных пациентов, которых мы можем реально проконсультировать, а дальше их перенаправить в федеральные центры. Таким образом, семинар можно считать рабочей сессией, которая определила шаги для развития здравоохранения в регионе. Хадиджа Ивлоева, Мулат Гириахильгов, Магаз 24.